Хочу вам говорить о том, что Иисус Христос говорил ученикам, и это, э, это было после воскресения. Мы можем прочитать весь это, всю эту историю, она довольно-таки длинная, Евангелие от Луки, 24 глава с 13 стиха. В тот же день двое из, из них шли в селение, отстоящее стадии на 60 от Иерусалима, называемое Эмаус. Речь идет об учениках, о двух учениках и разговаривали между собой о всех тех событиях, и когда они разговаривали и рассуждали между собой, и сам Иисус, приблизившись, пошел с ними. Но глаза их были удержаны, так что они не узнали Его. Он же сказал им, о чем это вы, идя, рассуждаете между собой, от чего вы печальны. И вот это ключевое слово, о чем мы будем говорить, от чего вы печальны. Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ, «Неужели ты один из прошедших в Иерусалим не знаешь о происшедшем в нем в эти дни?» И, сказали им, и сказал им, «О чем?» Они сказали ему, «Что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и слове пред Богом и всем народом, как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть и распяли его? А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля» но совсем тем уже третий день ныне, как это произошло. Ну и некоторые женщины из наших изумили нас. Они были рано у гроба и не нашли тело его, и придя, сказывали, что они видели явление ангела, которые говорят, что он жив. И пошли некоторые из наших к гробу и нашли так, как и женщины говорили, но его не видели. Тогда он сказал им, о несмысленно и медлительное сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки. Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? Иначе вот Моисей из всех пророков изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. И приблизившись они, приблизились они к тому селению, в которое шли, и он показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря, останься с нами, потому что день уже склонился к вечеру. И он вошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то взял хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его. Но он стал невидим для них. И они сказали друг другу, не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам по дороге, и когда изъяснял нам Писание, и встал в, в тот же час, возвратились в Иерусалим и нашли вместе 11 апостолов и бывших с ними, которые говорили, что Господь истинно воскрес и явился Симону. И они рассказывали о происшедшем на пути, как он был узнан ими в преломлении хлеба. Когда они говорили о сем, сам Иисус стал посреди них и сказал им «Мир вам». Ну, история рассказывает о том, что произошло в первой ну, скажем так, это был день Воскресения, день, когда Иисус Христос воскрес, и когда э, среди учеников, и похоже, что это были двое не из одиннадцати, раз написано, что они пришли к одиннадцати, но тем не менее, вот э, это были кто-то близкие или уч, и, то, тоже ученики Иисуса. Они были печальны, потому что Иисуса распяли. Они надеялись было, что он будет мессией, и спасет Израиль, станет царем. Но он с царем не стал, как они себе представляли. И его распяли. Кроме того, они говорят, уже третий день произошло, как то это все произошло. И даже сегодня нас женщины изумили. Сегодня говорили, что он воскрес. И это странно. И наши ходили, и смотрели, и не увидели. И вот все события у них не связываются между собой, да. Они печальны. Вот это важно. И эти ученики печальны. Идут, Иисус видит и говорит, отчего а вы печальны, да. И вот они рассказывают всю эту историю. Вот в этой истории, как бы, я тоже вижу нас, мы тоже бываем печальны по разным причинам. То у нас нет будущего, то мы печальны из-за новостей, которые слышим. То происходит не то, что мы ожидали, то мы думали о том, что церкви будут расти, а она не растет, как, как мы хотели бы, чтобы, чтобы росла церковь. Крестили только одного, а мы еще никого не крестили, например, наша церковь в этом году. Здание забрали у нас, двое, двое пасторов в армию забрали. Кто-то устал совершать служение, кому-то денег не хватает. И мы печальны. Мы часто бываем печальны, я уверен в том, что это многих касается. Мы печальны. Вот в этой истории мне интересно, что произошло с учениками, как-то вот в этом тексте все описывается, вот эти четыре шага, что сделал с ними Иисус. С этими печальными учениками, которые расстроены, Иисус сделал четыре вещи, которые э, изменили их и они стали друг... то есть они стали радостными и в общем-то изумлялись от того что происходит первое иисус пошел с ними то есть Иисус пришел в их жизнь, скажем так, Он оказался рядом, Он зажег их сердца. Просто пошел рядом и начал с ними говорить. И вот интересно, они позже будут говорить, когда зазвучало Его Слово, когда Иисус стал с ними говорить, горело их сердце. Вот что это значит, не горело ли у нас сердце, когда Он нам объяснял Писание. То есть они оказались увлечены Словом Божиим. То есть Иисус им так говорил. И вот у них просто загорело сердце. И глаза их еще закрыты были, они не понимали, что это Иисус с ними говорит. Но сердце уже их горело у этих уставших и разочарованных учеников. Он говорил им прямо к их сердцу. Он говорил что-то очень важное. И сердце их начало гореть. Не горело ли у нас сердце, так они сказали. Что нам делать, когда мы печальны, вот, исходя из примера учеников? Нам нужно обратиться к Слову Божьему, к самому Иисусу. Кстати, это вот тоже влияние вот этой книги, о которой мы сегодня будем говорить. Да, э, нам часто нужно про пасторам проповедовать себе Евангелие. Нужно опять возвращаться и проповедовать Евангелие. Нам нужно опять возвращаться к Иисусу и э, не просто становиться профессионалами в своем деле, учить всех читать Библию только, чтобы проповедь подготовить. А нужно, чтобы Иисус исцелил мое больное сердце, чтобы мою усталость, мою печаль взял. И мне нужно просто прийти, как обычный грешник, мы же тоже грешники спасенные, да. прийти с нуждой к Иисусу, обратиться к Слову Божьему, пообщаться с Ним, рассказать Ему о своей печали. И Его Слово зажжет наше сердце. Не горело ли у нас сердце? Я верю в это что вот читая Слово Божье Бог что-то производит или делает в нашем сердце э, Я не знаю что там происходит пример просто что там происходит и что делает мальчик когда собирает некоторые из вас были на третьем мальчика но я думаю там тоже уделяется внимание Слову да и вот когда мы в тишине размышляем начинаем опять говорить мы опять от, мы открыты перед Иисусом. Господь что-то делает в нашем сердце. Первое ⁇ это вот зажигает мое сердце. Уставшее, больное, печальное, разочаровавшееся. Он зажигает свое, своим словом. Второе ⁇ смотрите, что Иисус приходит с учениками в дом, куда они шли, заходит. И вот воз, он возлег вместе с ними и не ждал, пока кто-нибудь подаст там еду рабы или кто-то из учеников. Он сам взял хлеб, преломил и дал им. Преломил и дал. И вот в этот момент у них открылись глаза. Иисус, второй пункт, Иисус кормит учеников. Иисус кормит. То есть вот мы часто голодные, нам не достает какого-то духовного питания, нам не достает какой-то силы, и вот чего-то нас не хватает. И Иисус, когда мы приходим к Нему, Он просто кормит. Я не знаю, чем именно нам нас нужно накормить, но он просто берет и кормит. И он своими пронзенными, благословенными, воскресшими руками преломляет хлеб и дает ученикам. Он им служит. Иисус служит ученикам. И вот в этот момент у них открылись глаза, и их учитель, Иисус стал для них понятен и видим. Ну, скажем, они поняли, что это он. Ну и в тот же момент он стал невидимым и сейчас. Когда мы общаемся с Богом, когда мы приходим к Иисусу в э, нашей усталости, в нашей печали, Иисус сначала зажигает наше сердце, потом кормит нас. То есть мы получаем какую-то определенную пищу от услышанного Божьего Слова. Или что-то еще, может быть, иногда Господь использует просто других людей для того, чтобы нас накормить. Иногда нам служат просто другие люди. Так часто у меня так бывало и наверняка у вас тоже. Когда просто Бог дает кого-то, кто бы тебе послужил. Не отказывайтесь от того, когда вам кто-то служит. Не только мы служим другим, но и нам кто-то служит и, и должны служить. Опять же, ссылка к той книге, что пастор должен быть частью церкви и позволять, чтобы верующие служили. Вот. Но я понимаю, что там мы говорим, что... Вот православные батюшки там, э, говорят, что вот ты должен там, вот у тебя есть 10 гусей, а вот один должен быть у батюшки. Значит, батюшки гуся принеси, да. А тут ты ешь гусей, а батюшка нет. Вот, э, но в, в любом случае, кстати, в России это очень сильно работает. Когда в село приезжаешь тебя, обязательно туда ты с поклонками уезжаешь, то с гусями, то с яйцами, то с картошкой. Там, вот у них это, это такое православное мышление но на самом деле не отказывайтесь от того, когда кто-то вам может послужить, да, даже там не знаю яйца передали с села или зелень с огорода или что-то еще э, часто Иисус это делает для того, чтобы э, но ну, это и вдохновляет людей служить пастору этой церкви и это нормально, что мы принимаем помощь от других Иисус нас кормит часто просто через других людей, то есть он нам служит мы нуждаемся в помощи, мы печальны, и Иисус нас служит. Третье, вот в этой истории, что делает Иисус? Иисус дает бодрости и силы ученикам. Печальный, уставший, день склонился к вечеру, пора спать. Давай-ка зайдем, да, да, покушаем, отдохнем. День склонился к вечеру. И вот тут вот все это складывается, вдруг эти пазлы складываются. Им начинает быть понятным. Так это же был Иисус. И сердце их горело, когда он изъяснял им, им Писание. И вот они вскакивают, они не сказали, отлично, ложимся спать и утрочком побежим назад. Тем же днем, да, я вот удивляюсь, как это они успели, весь день в одну сторону шли, а когда уже вечер наступил, они быстро вернулись. Да, вот это, это я удивляюсь. Но, но у них появились силы. Они вот просто понимали, что нужно что-то делать, потому что Иисус им явился, и они бежали назад в Иерусалим. В этом я тоже вижу смысл, потому что Господь своим ученикам, помните, Он являлся и ученикам, и в день сошествия Духа Святого, помните, сколько было? Там не было 12 или 11, там было около 120, кажется, если я правильно помню и на них сошел Дух Святой. Ну вот. И то есть там были уже апостолы, уже, наверное, апостольские ученики. И эти двое тоже должны были быть в Иерусалиме. То есть они, как бы, как я понимаю, они уходили со своего места служения. Они уходили куда-то, куда глаза глядят, в какой-то маус. Вот, пойдем, кому все равно ничего не складывается, пазлы все разлезлись в разные стороны. Не знаем, что происходит, и они печальны. Иисус возвращает их на их место служения. Вам нужно быть в Иерусалиме. Это ваше место служения. И они бегом возвращаются, Бог дает им силы, они возвращаются на свое место служения. И, ну, и сказать, что это место служения, где просто прямо сейчас что-то происходит, там прямо сейчас люди каются, и они должны были проповедовать, но ну, это не так. Они возвращаются, это день воскресения, помните, это третий день после смерти Иисуса. Вот, Иисус вознесется на сороковой день, а получат они силу Духа Святого только на 50-й день, почему пятидесятница? То есть еще полтора месяца полных они должны будут быть просто в Иерусалиме. И ожидать обещанного. Также Иисус им скажет. Здесь же там в конце этой главы об этом и написано. То есть они должны быть в Иерусалиме, и Иисус как бы дает им силу и возвращает на их место служения там, где они должны быть, где предназначил им Иисус Христос. То же самое и с нами, друзья. Когда Господь обновляет наши силы, Он кормит нас, возвращает на наше место служения. И не всегда наше место служения – это там, где все вот, блестит, сверкает, звезды в разные стороны, там и люди каются, и сразу все происходит. Иногда это бывает время ожидания. Иногда мы вкладываем много-много времени или силы и не видим результатов. Но это место служения, которое Бог нам приготовил. Вот. И видите, вот как я понимаю, в этой истории, возможно, ученики усомнились в том, что они должны быть там, где то там они быть, и они уходили в Маус. Иисус их просто с любовью возвратил назад. Причем бегом. Если у нас нет покаяния, это не значит, что мы не на своем месте. Важно искать общение с Богом, Его утешение. Он поставит нас на правильное место служения. Я видел несколько, вот даже вот среди нас, служителей, э, с, сколько мы беседовали, общались, кто-то из служителей говорил, ну вот, почему вот одной церкви уже там раз растут, а у нас нет. Все, там один, двое, трое. И потом проходит время, и вдруг такой взрыв, и раз, и уже есть целая группа, еще одна группа. И есть какие-то определенные фазы служения у каждого из нас. Но, но нам нужно быть верным тому служению, которому он нас призвал. И я думаю, что э, вот понимание того, что мы должны делать, оно должно происходить не из наших эмоциональных, ну, особенно не тогда, когда мы расстроены или печальные, или силы потеряли, что все плохо, все разваливается. Тут можно вспомнить э, пророка Илию. Который тоже был, кто-то говорит, в депрессии, но в любом случае он был очень печален. И Господь Господа говорит, пророков твоих убили, и я один остался, и мои души ищут, все плохо и все развалится. И Господь его ободрил и сказал, так, это отдельная история, но очень похожая. Возвращайся на свое место служения. Вот там, где был, вот все, ну, вот под, значит, Господь говорил, ты должен идти назад. И он говорит, что твои жертвенники разрушили, вот пророки везде там, уже их невозможно победить, я один остался. И Господь ему говорит, нет, нет, все нормально, я знаю, что происходит. И вот он говорит, помажь там Елисея в пророка вместо себя, Иуя помажь в царя над Израилем, а Азаила, кажется, помажь в царя над Сирией. И кто убежит от меча там Азаила, кажется, того или ну, того покарает Иуй, а кто убежит от этого, того, покарает Елисей. То есть, по сути, если прочитать историю, фактически проблема поклонения поклонение валу вот с этими тремя мужами, которых рукоположил Илья, правда закончилась. Там вот с этим всем и Завелью в том числе было покончено. И у Бога был план. Он знал, как это все закончится. Но для Илии в тот момент это было ну, такое безнадега, бесперспективно. Боже, я больше жить не хочу. И, и Господь просто в любви, в терпении, помните, даже на корм... вороны его кормили, возвратил его на его место служения. Оно не было окончательной фазой в том, чтобы победить все служение ваалу, но оно было очень важным. Важным в том, что, что он должен был сделать. Так и здесь. Господь возвращает учеников и говорит, вы должны быть на том месте и вы должны служить. Так и у нас. Мы должны быть и должны служить, друзья. И я хочу сказать, что Господь за вот эти годы войны дал нам много благословений. И вот эти возникшие новые церкви. И, конечно, если посмотреть перспективу, Боже, что будет через 10 лет, там ни в одной церкви нет помещения своего. А что будет, если вот вдруг чего? И бабушек много, там, и, они, и многим нужны продукты питания, а молодежь, что верные, то поворачиваются и уходят. И у нас возникают вот вопросы, и мы бываем печальны. Друзья, но самое главное, я думаю, нужно быть верным Господу и быть на том месте служения. И верным Господу и общение с Господом быть, это не значит, некоторые так считают. Ну, я, я уйду в себя, вот все, мне больше никто не нужен, я отмолюсь, молюсь, общаюсь, молюсь, общаюсь. Но здесь как раз говорится о том, что мы общаемся и мы трудимся. То есть результат любых общений с Господом – это твое служение или твоя преображенная жизнь от общения с Господом. Это важно. А не просто уйти там, запкнуться в себя в какой-то келье. И быть на своем месте служения, это важно, и верим, что Господь оставляет каждого из нас и поставит на свое правильное место служения. Ну и последнее, как мы говорим, вишенка на тортике, Иисус лично является учеником. Иисус лично является учеником. Это четвертое. Когда они прибежали, когда они пришли к одиннадцати и объясняют, запыхавшись, вот так и вот так, явился нам Иисус. Представляете, да? И вот он нам объяснял, и у нас сердце горело, и потом он нас даже накормил. И представляете, что произошло? И те слушают, и вдруг там Иисус стал среди них. Конечно, Лукав вот в своей 24 главе как бы э, как сжимает вроде время, он не описывает вот эти еще порядка 40 дней, которые до Вознесения было. Он как бы сжимает, он, им, он им объясняет суть. Апостол Павел более пространно об этом говорит, например, в послании к Коринфянам, о том, что он одним являлся, потом пятистам братьям являлся, потом еще кому-то. И вот в продолжении этих 40 дней. Здесь Лука просто сжимает и как бы и заканчивает, что Иисус вознесся и благословил их. Но вот в описании Луки, как бы Иисус все им объясняет. Вот это интересно. Что и почему, с чего все началось, с какой целью он пришел пострадать. Такое будущее, написано о себе. а? Ну так и написано о себе, я все рассказал. Да, да, все рассказал. И вот у них все эти пазлы сошлись, он все, все стали, все стало им понятно, и ученики стали спокойны, я думаю, радостны, да. Все становится на свое место. Вот оно прошлое, вот оно настоящее, и вот будущее. Я думаю, что Иисус говорил им о будущем, о том, что он сойдет, и там и написано, что сойдет на воздух святой. Ждите, пока сойдет на вас Дух Святой. И будете мне, там, или проповедовать, будете мне свидетелями. И они с радостью ожидали своего великого будущего служения. Знали ли они или не знали, что жизнь каждого из них закончится мученически. Они шли на великое дело, и их великое служение закончится каждого из них великой смертью. Кого-то обезглавят, кого-то повесят кого-то там распунут вниз головой, как предание говорит, кого-то обезглавят на камне где-то в Абхазии, вот это тоже предание, кому-то голову отрубят. И вот, вот это все великое будущее, это правда было великое будущее, да, их очень обрадовало. Это были апостолы, которые изменят весь мир, изменят весь мир. Господь их уже приготовил, лично явился им, говорил и ободрял. Нам тоже, каждому из нас является Иисус, Господь и призывает на служение. Каждому по-разному. Благодаря служение, говорит по-разному, но он это делает. Я не знаю, есть ли у вас опыт, когда вот вам именно сам Иисус говорил, и вы это понимали. У меня было такое. Я не слышал голоса, но я знаю, что это он. Как это? Это не... Иногда Господь говорит через других людей. Но иногда эти минуты, я помню, когда Он четко проговорил, и это, это был ключевой момент, это был, было, скажем так, повеление, что я должен делать. Вот до сих пор там 32 года прошло, я помню этот момент, и это место, где это происходило. Вот, думаю, у вас тоже есть такой опыт, когда Господь сам, это, как я говорю, вишенка на тортике, Он лично является. Это просто потрясающе. И ты понимаешь, что ты призван. Призван к какому-то служению. И мы опять в силе, мы радостны, и мы понимаем, что нужно совершать это служение. Бывает, что через слезы, через трудности, но мы понимаем, что мы что мы делаем, почему мы делаем, мы, у нас есть понимание всей, всей вот этой картины. Так что вот путь от печальных учеников до радостных, ободренных служителей. Вот пролегает через вот эти четыре шага. Общаться с Господом, читать Его Слово. Я думаю, что это, что это вывод как бы для каждого из нас. Да? Если э, все сложно или трудно, да, нужно просто погружаться в Слово и читать. Господь ободряет, говорит, учит, говорит к нам в сердце. Он просто кормит нас, он позаботится о нас, чтобы, там, может быть, лишь избавить нас от каких-то трудностей или сложностей. И, наверное, вы тоже встречали таких какое-то то ли благодатное время, то ли благодатных людей, которые неожиданно как-то благословляли вас. Это был сам Иисус, да, когда Он просто вас кормил. Вот то, в чем вы нуждались, вы получали и были просто радостны. Иногда мы похожи просто на детей, которых кормит папа. Вот, Бог дает силы, и мы опять в строю, мы радостны, и мы в строю. Вот об этом написан вот этот текст, друзья мои, так я понимаю вот это слово, которое рассказывать об этих двух учениках.